У многих были опасения, что э, эти совещания и на высоком уровне так и останутся пустым, э, пустыми мероприятиями. Но вот, э, радует то, что действительно это имеет логическое продолжение. Уже на сегодняшний день э, есть перечень, э, перечень тех запасных частей, в которых сегодня нуждается наша оборонная промышленность, которые необходимо осваивать украинскими предприятиями. Этот перечень сегодня участникам совещания доступен. И сегодня уже в частности у нас работает группа технологов, которые прорабатывают весь этот перечень, ознакомливаются и будут делать выводы относительно того, что в частности мы можем взять на себя и какую часть продукции можем заменить. Безусловно, это то, что касается и металлообработки. Возможно, это будет что-то даже связано с электроникой, потому что у нас отдельно есть аутсорсинговые компании, которые для нас выполняют эти виды работ.